Заглавие. Мудрость дедушки Сокола. Возвращение дыхания жизни. Здравствуйте, друзья мои. Я Сокол, и я видел 85 зим. Больше 50 лет я иду путем исцеления дыхания, учась у растений и мудрости наших предков. Даже сейчас, каждое утро я делюсь со своими пациентами простым рецептом, переданным через поколения, маленькая чашка травяного чая. Эта простая привычка вернула дыхание многим, спасая их легкие и их жизни. Какой образ приходит вам на ум, когда вы думаете о старике, которому 85 зим? Видите ли вы кого-то задыхающегося, привязанного к кислородному баллону, или кашляющего бессонными ночами в избе? Можете ли вы поверить, что даже сейчас я принимаю больше 20 пациентов в день и все еще ухаживаю за своим садом целебных трав? Может ли чашка чая действительно облегчить дыхание? Сначала мои пациенты часто сомневаются в этом, но после 3 лун их лица рассказывают другую историю. «Целителькова», — говорят они, — «теперь я знаю, что значит дышать по-настоящему». Когда я слышу эти слова, мое сердце наполняется миром. Вам сейчас трудно дышать. Чувствуете ли вы одышку даже при небольшом движении или испытываете стеснение в груди ночью? Возможно, эта история предложит вам ответ. Когда я был моложе, я курил табак, почти целую кисет в день. Когда я нервничал, иногда даже 2. Даже когда я кашлял, я не волновался. В конце концов, я был целителем. Я думал, что это скоро пройдет. Какие оправдания? Но однажды ночью я не мог дышать. Меня срочно доставили в лечебницу, где знахарка осмотрела меня. Мои легкие были полны воспаления и слизи. Ткани уже начали затвердевать. Моя дыхательная способность была менее 60% от того, что должно быть. Знахарка прямо сказала мне: «Если ты продолжишь в том же духе через 5 зим, ты не сможешь выжить без помощи великого духа и его кислорода». Тогда я очнулся. Я помогал другим исцелять свои легкие, но пренебрегал своими собственными. Я был целителем, раздающим лекарства, но я подвел себя. Мне было стыдно. Тогда я решил, что не буду полагаться только на сильные лекарства, а буду искать ответы в мудрости Земли. Я изучал наши древние знания, ища каждую траву и практику, полезные для легких. Из этого я узнал, истину легким нужна забота. Им нужна постоянная, ежедневная забота. Есть ли среди вас те, у кого длительный кашель или выделяется много слизи, или те, кто страдает респираторными заболеваниями? Не думайте, что это просто старость. Перемены возможны. Я начал с питья чая из ягод лимонника. Каждое утро я заваривал 10 ягод лимонника в воде, выпивая его первым глотком. Сначала я не заметил особых изменений, но через 1 или 2 луны мое горло стало мягче, и мой утренний кашель уменьшился. Затем я добавил чай из корня афиопагона, чай из корня платикодона, чай из корня имбиря и так далее. В зависимости от сезона и потребностей моего тела я менял смеси. Каждый чай при регулярном приеме приносил большее облегчение моему дыханию. Я реже просыпался ночью. Через 6 лун мой кашель почти исчез. Через 1 зиму моя дыхательная способность восстановилась до 80%. По мере улучшения моего дыхания моя жизнь менялась. Пробуждение больше не было борьбой, и я мог наслаждаться своей утренней прогулкой. У меня было больше энергии для моих пациентов. Моя жизнь изменилась благодаря простой чашке чая. Теперь, после более чем 50 зим опыта, я создал путь восстановления дыхания 336. Эта система использовалась с тысячами пациентов с мощными результатами. Сегодня я хочу поделиться этим опытом с вами. Какие у вас есть вопросы о здоровье легких? Если информация, которую вы нашли, слишком сложна для понимания, то послушайте эту историю. Я поделюсь мудростью, которую я собрал за 50 лет опыта. Эту историю нужно услышать до конца, чтобы понять ее полностью. Пожалуйста, поставьте мне палец вверх и следите за моими учениями, чтобы не пропустить мои знания. Давайте заботиться о наших легких, чтобы мы могли наслаждаться жизнью. 10 практик для здоровых легких. Во-первых, чай из ягод лимонника. Эта ягода, как следует из названия,
Содержит 5 вкусов: кислый, сладкий, горький, соленый и острый. Эти вкусы пробуждают и стимулируют 5 жизненно важных органов, принося баланс. Он отлично подходит при кашле, астме и заложенности носа. Наши предки называли лимонник плодом легких. Он особенно полезен при заболеваниях легких и дыхательных путей. Лимонник содержит схизандрин, который обладает мощным противовоспалительным и иммунорегулирующим действием. Он особенно полезен при хроническом кашле и астме. Моя пациентка, женщина, поющая птица, страдала астмой в течение 20 зим. Она часто просыпалась ночью, задыхаясь. После питья чая из ягод лимонника в течение 3 лун она радостно сказала: «Я почти никогда не просыпаюсь ночью, задыхаясь». Она продолжает пить его в течение 5 зим. Приготовить чай из ягод лимонника: просто заварите 10 сушеных ягод лимонника в теплой воде и выпейте натощак. Вы также можете заварить их в холодной воде и держать в глиняном кувшине, чтобы пить в течение дня. Вкус немного кислый, поэтому вам, возможно, придется к нему привыкнуть. Немного меда или сушеной сливы сделают его более вкусным. Однако людям с низким кровяным давлением следует быть осторожными, так как лимонник может еще больше снизить его, вызывая головокружение. Людям с чувствительным желудком следует употреблять его умеренно или проконсультироваться с целителем. Беременным женщинам следует вообще избегать его употребления. Друзья, пьете ли вы кофе или чай первым делом утром? Завтра попробуйте начать свой день с чая из ягод лимонника. Это может принести новую жизнь вашему дыханию. Во-вторых, чай из корня офиопагона. Корень офиопагона долгое время считался тонизирующим средством для легких. Он содержит сапонины, которые эффективны для очищения слизи и уменьшения воспаления. Он также защищает слизистую оболочку легких и укрепляет иммунную систему, и говорят, что он помогает предотвратить рак легких. Офиопагон особенно хорош для защиты легких и бронхов в сухую погоду. Это как нанесение увлажняющего крема на кожу, обеспечивающего увлажнение внутренней поверхности легких. Он особенно полезен при сухом кашле или кашле без слизи. Мой коллега, шагающий медведь-знахарь, раньше кашлял каждую зиму из-за сухости. После регулярного употребления чая из корня офиопагона он сказал, что его горло больше не чувствует себя сухим, и его кашель уменьшился. Теперь он рекомендует его всем своим пациентам, особенно тем, кто чувствует дискомфорт от отопления в помещении. Это очень эффективно. Чтобы приготовить чай из корня офиопагона, добавьте 10 граммов корня офиопагона в 1 литр воды и варите на медленном огне в течение 30 минут. Выпивать 2 чашки в день. Отлично. Корень офиопагона можно легко купить в магазинах китайской травяной медицины. Теперь он также доступен в пакетиках для чая, что делает его еще более удобным. Хотя он имеет слегка горький вкус, он также имеет сладость, которую большинство людей могут принять. Однако людям со слабым желудком следует пить его после еды, так как употребление его натощак может вызвать дискомфорт. Будьте осторожны, так как он также может вызвать диарею у некоторых людей. Начните с небольшого количества и наблюдайте за реакцией своего тела. Диабетикам также следует быть осторожными. Кто-то в вашем доме кашляет каждый сухой сезон. Сегодня вечером приготовьте чашку чая из корня офиопагона для своего любимого человека. Эта маленькая доброта может иметь большое значение. В-третьих, чай из корня платикодона. Корень платикодона — это название платикодон грандифлорус в травяной медицине. Он очищает бронхи, уменьшает кашель и слизь и укрепляет иммунную систему, что делает его отличным средством. Он особенно эффективен при старой слизи и хроническом кашле. Корень платикодона содержит много платикодиновых сапонинов, которые разжижают слизь и помогают ее выводить. Этот компонент также обладает противовоспалительным действием, помогая предотвратить хронический бронхит или пневмонию. Я особенно рекомендую чай из корня платикодона для тех, кто курит долгое время. Мой пациент Тихий Гром курил более 20 зим.
Даже после отказа от курения его все еще мучила темная слизь, особенно кашель каждое утро, что сильно влияло на его повседневную жизнь. После питья чая из корня платикодона в течение 2 лун он сказал, что слизь стала светлее, и его дыхание стало намного ровнее. Через 6 лун он почти вернулся к нормальной жизни. Метод приготовления чая из корня платикодона: просто заварите 5-7 граммов сушеного корня платикодона в воде в течение более 20 минут и пейте горячим в любое время. Вы также можете использовать свой собственный сушеный корень платикодона. Из-за горького вкуса я предлагаю сначала добавить немного меда. Мне лично нравится добавлять 2 сушеных финика, однако из-за его горького вкуса избегайте использования слишком много. Употребление его натощак может вызвать дискомфорт. Будьте осторожны, если у вас повышенная кислотность или язва желудка, лучше пить его после еды. Кроме того, людям со склонностью к кровотечениям следует проконсультироваться со специалистом перед его употреблением, так как он может очищать кровь. Людям, принимающим антикоагулянты, следует быть осторожными. Друзья, слышите ли вы звуки слизи, когда просыпаетесь утром? Используйте чай из корня платикодона, чтобы очистить свои дыхательные пути. Чистые дыхательные пути — это начало ясного мышления и энергичного тела. В-четвертых, чай из корня имбиря. Имбирь обычно встречается на наших кухнях, но его польза поразительна. Он согревает тело, подавляет воспаление и помогает улучшить кашель, слизь и астму в легких. Он особенно эффективен при кашле, вызванном простудой. Имбирь содержит гингерол и шагаол, которые обладают мощным противовоспалительным действием, уменьшая воспаление слизистой оболочки дыхательных путей. Он также улучшает кровообращение, помогает легким метаболизировать и способствует выведению отходов. Он особенно эффективен для тех, чей кашель усиливается в холодную погоду. Моя пациентка. Женщина вечерняя. Звезда кашляла всякий раз, когда ела холодную пищу, особенно мороженое. Она кашляла и чувствовала стеснение в груди, особенно после еды мороженого. После непрерывного употребления чая из корня имбиря она радостно сказала: «Я больше не кашляю, когда ем мороженое». Теперь она может наслаждаться мороженым со своими внуками. Приготовьте чай из корня имбиря, так добавьте 3 или 4 тонких ломтика имбиря в воду и кипятите в течение 5 минут, добавьте 1 чайную ложку меда и выпивайте 1-2 чашки в день. Хотя вы можете использовать продукты для чая из сушеного корня имбиря, чай, заваренный со свежим имбирем, более эффективен. Мне лично нравится добавлять немного сушеной сливы и корицы. Однако людям с гастритом или повышенной кислотностью следует пить его утром, так как острота имбиря может способствовать секреции желудочного сока. Употребление его перед сном может вызвать кислотный рефлюкс. Людям с горячей конституцией также следует избегать чрезмерного употребления. Если ваше лицо краснеет или вы чувствуете сильную жажду, уменьшите количество используемого вами. Друзья, вы когда-нибудь кашляли после еды холодной пищи? Если у вас есть этот симптом, чай из корня имбиря может помочь. Особенно во время сезонных изменений или зимой, чашка чая из корня имбиря может защитить ваши легкие. В-пятых, путь восстановления дыхания 336. Теперь позвольте мне представить путь восстановления дыхания 336, который я разработал за 40 лет клинического опыта. Это годичная система для постепенного восстановления легких и иммунитета. Она слегка корректируется в зависимости от состояния пациента, но основные принципы остаются прежними. Первые 3 луны — это период очищения легких и миндалин. В течение этого периода чередуйте питье чая из ягод лимонника и чая из корня платикодона, чтобы очистить легкие и слизистую оболочку дыхательных путей. Пейте чай из ягод лимонника по понедельникам, средам и пятницам, а чай из корня платикодона по вторникам, четвергам и субботам. Пейте оба вместе по воскресеньям. Этот этап имеет эффект предотвращения пневмонии и гриппа, и особенно хорошо начинать зимой. Следующие 3 луны — это этап увеличения полезных бактерий в кишечнике. Легкие и кишечник тесно связаны, и улучшение кишечной среды
также может сделать легкие здоровыми. В течение этого периода чередуйте питье чая из корня офиопагона и сиропа из корня платикодона. Офиопагон может увеличить количество полезных бактерий в кишечнике, а платикодон может уменьшить воспаление слизистой оболочки кишечника. Это улучшает склонность конституции к воспалению, и аллергические реакции также будут уменьшены. Последние 6 лун предназначены для завершения иммунной системы. Комбинируйте чаи, упомянутые ранее, в соответствии с ситуацией, а также делайте 5 минут глубокого дыхания и легких упражнений. После этого этапа вы можете построить сильный иммунитет, который может предотвратить рак, деменцию и инсульт. Особенно на последнем этапе добавьте чай из корня имбиря, чтобы помочь с циркуляцией тела. Я отслеживал и опрашивал 100 пациентов, которые использовали этот метод в течение 5 лет, и обнаружил, что заболеваемость пневмонией была на 80% ниже, чем в общей популяции пожилых людей. В частности, частота острых обострений у пациентов с хронической обструктивной болезнью легких значительно снизилась. Метод практики прост. Выпивайте 1-2 чашки чая, который полезен для легких, каждый день, в сочетании со здоровыми привычками образа жизни, и эффект будет умножен. Тип и время чая можно регулировать в соответствии с индивидуальной конституцией и симптомами. Самое главное — настойчивость. Это не одноразовый метод, а требует постоянной практики. Не имеет значения, если вы пропустите несколько дней между ними, просто продолжайте идти. Последовательность важнее совершенства. Не сдавайтесь, если эффекты не проявляются немедленно. Год звучит как долгое время, но если вы не начнете сейчас, у вас все равно будут те же проблемы через год. Попробуйте начать сегодня. Теперь позвольте мне представить 5 методов ежедневного управления для здоровья легких. Я надеюсь, что вы все будете практиковать их со мной с сегодняшнего дня. В-шестых, бросьте курить. Дым содержит более 7000 химических веществ, более 70 из которых потенциально канцерогенны. Эти вредные вещества непосредственно повреждают ткань легких, оставляя необратимые повреждения. Для здоровья легких первым шагом является отказ от курения. В частности, смола в дыме навсегда повреждает альвеолы. Эти маленькие воздушные мешочки отвечают за обмен кислорода. Как только альвеолы повреждаются, их нельзя восстановить. Вот почему у тех, кто курит в течение длительного времени, склонны к одышке и снижению функции легких. Небольшие советы по отказу от курения. Вместо того, чтобы полагаться только на силу воли, чтобы бросить курить, используйте никотиновые пластыри или обратитесь за помощью в клинику по прекращению курения. Стратегии поэтапного отказа от курения имеют более высокий успех. Поиск партнера для отказа от курения также очень полезен. Однако симптомы отмены варьируются от человека к человеку, поэтому лучше, чтобы профессионал помог вам настроить, чтобы вы могли добиться успеха в долгосрочной перспективе. Кашель может усилиться на ранних стадиях отказа от курения. Это процесс самоочищения легких, поэтому не волнуйтесь. Употребление большего количества воды и использование чаев, упомянутых ранее, может помочь облегчить симптомы. Вы все еще курите, или вокруг вас есть курильщики. Сегодня может быть первым днем, когда вы начнете бросать курить. Это первый шаг к восстановлению здоровых легких. В-седьмых, поддерживайте влажность в помещении. Сухой воздух может вызвать растрескивание слизистой оболочки легких, облегчая проникновение воспалительных веществ. В частности, сухая среда в помещении, вызванная отоплением зимой, является основной причиной респираторных заболеваний. Идеальная влажность в помещении составляет около 40–60%. В сухой среде функция первой линии защиты легких ресничек снижается. Эти реснички отвечают за фильтрацию пыли и бактерий, но не могут нормально функционировать, когда сухо. Сухой воздух также облегчает выживание и распространение вирусов. Практические советы по поддержанию влажности: купите гигрометр и часто проверяйте влажность в помещении. Использование увлажнителя наиболее эффективно, но вы также можете повесить влажное полотенце или поставить миску с водой в комнате. Выращивание растений в комнате также является естественным способом повышения влажности. Однако увлажнители необходимо чистить каждый день
и воду необходимо часто менять. Грязные увлажнители могут распространять плесень и бактерии, что очень опасно. Слишком большая влажность также может привести к росту плесени, поэтому важно поддерживать надлежащую влажность. Какова влажность в вашем доме прямо сейчас? Начиная с сегодняшнего дня, проверяйте с помощью гигрометра, особенно когда отопление включено на полную мощность зимой, и уделяйте особое внимание поддержанию надлежащей влажности. В-восьмых, регулярно проветривайте. Загрязнение воздуха в помещении может быть в 5 раз выше, чем загрязнение воздуха на улице. В частности, приготовление пищи выделяет вредные газы, которые раздражают легкие, что может привести к раку в долгосрочной перспективе. Регулярное проветривание — необходимая привычка для здоровья легких. Монооксид углерода и диоксид азота, образующиеся газовыми плитами, а также мелкие взвешенные частицы и канцерогены, образующиеся сковородами, могут повредить функцию легких и вызвать воспаление. Кроме того, химические вещества, такие как формальдегид, выделяющиеся из комнатной мебели и строительных материалов, также вредны для легких. Практические советы по проветриванию: открывайте окна 2 или 3 раза в день, не менее чем на 10 минут каждый раз. Обязательно включайте вытяжку при приготовлении пищи и по возможности открывайте окна. Также лучше проветривать ненадолго после возвращения домой с улицы. Однако в дни, когда подвеска питания сильна, сначала проверьте качество воздуха на улице, прежде чем принимать решение о проветривании. Когда качество воздуха плохое, эффективнее использовать очиститель воздуха, чем часто открывать окна. Выращивание растений в помещении также может помочь очистить воздух. Вы проветривали свой дом сегодня. Даже сейчас воздух в помещении медленно загрязняется. После просмотра этого видео почему бы не открыть окна и не впустить немного свежего воздуха? В-девятых, делайте аэробные упражнения. Регулярные аэробные упражнения могут улучшить кардиореспираторную выносливость, улучшить емкость легких и функцию кровообращения. Упражнения могут улучшить способность легких обмениваться кислородом и поддерживать эластичность легких. При выполнении аэробных упражнений альвеолы будут расширяться, полнее кровоток увеличится, а обмен кислорода и углекислого газа будет более активным. Это повышает эффективность легких и уменьшает симптомы одышки. Упражнения также укрепляют иммунную систему, повышая устойчивость к респираторным инфекциям. Предложение по практике упражнений. Выберите удобный способ упражнений в течение 20-30 минут каждый день. Например, ходьба, подъем по лестнице или плавание. Не заставляйте себя сначала, начните с 5 минут и постепенно увеличивайте количество упражнений до умеренного уровня, который является слегка задыхающимся уровнем. В 85 лет я все еще хожу 30 минут каждое утро. Однако пациенты с астмой или хронической обструктивной болезнью легких должны проверить, нужно ли им использовать ингалятор перед упражнениями. Лучше заниматься в помещении, когда погода слишком холодная или жаркая, или когда качество воздуха плохое, чтобы быть в большей безопасности. Если вы испытываете сильную одышку, боль в груди или головокружение во время упражнений, немедленно прекратите и обратитесь к врачу. Друзья, когда вы в последний раз делали аэробные упражнения? Начиная с сегодняшнего дня, попробуйте даже всего 5 минут. Небольшая активность может иметь большое значение для здоровья легких. В-десятых, ешьте продукты, которые полезны для бронхов. Платикодон, белая редька и имбирь — это продукты, которые обладают противовоспалительным действием и помогают при отхаркивании. Включение этих продуктов в свой ежедневный рацион поможет улучшить здоровье легких. Платикодон богат сапонином, который может облегчить воспаление слизистой оболочки бронхов и повысить иммунитет. Белая редька содержит изотиоцианат, который может разжижать слизь и уменьшать кашель. Гингерол имбиря обладает эффектом расширения бронхов, облегчая дыхание. Предложение по еде: сделайте чай из платикодона или имбирно-редисный чай, или часто используйте белую редьку или платикодон в качестве гарнира. Вы можете принимать его разными способами.
Например, приготовить салат из платикадона, жареный суп из редьки платикадона и имбирный чай. Острые овощи, такие как лук, чеснок, и зеленый лук также полезны для легких, поэтому обязательно добавьте их в свой рацион. Однако люди с аллергией или проблемами с желудком должны проверить адаптивность, прежде чем использовать его, чтобы быть в большей безопасности. В частности, платикадон может иногда вызывать аллергические реакции, поэтому рекомендуется начинать с небольшого количества. Пациентам с гастритом или язвой желудка следует избегать чрезмерного употребления имбиря или острых овощей. Какие продукты будут на вашем столе, начиная с сегодняшнего вечера? Попробуйте добавить еще один продукт, который полезен для легких. Как насчет этого? Небольшие изменения в диете могут иметь большое значение для здоровья легких. Легкие никогда не отдыхают, даже когда мы отдыхаем. Мы дышим около 20 тысяч раз в день, более 600 миллионов раз за всю жизнь, что позволяет нам выжить. Но мы ни разу не дали легким отдохнуть. О легких заботятся не так, как о сердце или мозге. Пришло время позаботиться о них. Здоровые легкие не только позволяют нам жить дольше, но и позволяют нам жить с жизненной силой. Когда дыхание ровное, наши действия, мысли и эмоции могут быть свободными. Когда дыхание затруднено, тело и разум становятся тяжелыми. Начните с чашки чая сегодня. Эта маленькая привычка может изменить ваше дыхание и вашу жизнь. Хотя мне уже 85 лет, я выпиваю чашку чая каждое утро, прежде чем принять своего первого пациента, чтобы начать новый день. Хотя я пью разные чаи, в зависимости от сезона смысл один и тот же — это благодарность и уважение к моим легким. Прогноз, который врач сделал 40 лет назад, о том, что я не смогу выжить без кислородного баллона, больше не действителен. Теперь мои легкие здоровее, чем у моих пациентов. Как сейчас ваши легкие? Вы все еще игнорируете это. Легкие — это не орган, о котором нужно забывать. Если сердце — это банк ПУ легкие, это очиститель нашего тела. Он вдыхает свежий воздух и выдыхает токсины и является волшебным органом. Благодаря 50-летнему клиническому опыту, истина, которую я открыл, проста здоровье, приходит не от серьезных процедур, а от небольших ежедневных привычек, содержание которым я поделился с вами сегодня, резюмируется следующим образом. 4 типа чая, которые полезны для легких: лимонникофеопагон, платикадон и имбирный чай. Используйте правило 336, чтобы восстановить легкие. Поэтапно в течение 1 года привычки здорового образа жизни легких бросьте курить. Поддерживайте влажность регулярно. Проветривайте аэробные упражнения, продукты, которые полезны для бронхов. Если вы чувствуете, что начинать все это сразу немного обременительно, не волнуйтесь. Я рекомендую одну вещь, которую вы можете практиковать прямо сейчас. Положите несколько ломтиков имбиря в стакан с теплой водой. Сегодня вечером кипятите в течение 5 минут. Добавьте немного меда и медленно выпейте его во время глубокого дыхания. Этот небольшой старт может принести новую жизненную силу вашим легким. Считаете ли вы естественным, что дыхание становится короче с возрастом? На самом деле это не так. При надлежащем уходе и практике вы можете дышать комфортно и жить энергичной жизнью даже в 85 или 90 лет. Начните сейчас, и в это время, в следующем году, вы будете наслаждаться более счастливой повседневной жизнью с более комфортным дыханием. Самый прискорбный момент, который я видел за 50 лет медицинской практики, это взгляд в глазах пациентов, когда они говорят: «Если бы я знал раньше». Я надеюсь, что у вас не будет таких сожалений. Сегодня — это сейчас. И это лучшее время для начала. Помните, что здоровая жизнь приходит не от огромных изменений, а от небольших привычек, накапливаемых каждый день. Вздох и чашка чая могут изменить ваше будущее. И это изменение начинается с этого самого момента. Следующее видео расскажет о 5 ежедневных привычках для повышения иммунитета. Нажмите «Подписаться» и «Нравится», чтобы получать уведомления, когда новое видео будет загружено.
Какой чай вы приготовите сегодня вечером? Я надеюсь, что у вас будет день с ровным дыханием. Спасибо.